sheep wandering, you were an open wound falling from so much darkness into an empty room. Pictures that cut like daggers from halfway across the globe. This time you're the one who crossed the ocean while На календаре 31 августа 2019 года мы в ресторане «Райский сад» отмечаем свадьбу Константина и Карины Светличных. Погода сегодня замечательная, гости веселые, пара просто огонь. И вот сейчас хотелось бы узнать у наших гостей, что они думают о молодоженах. Опишите, какой наш жених? Ну, грубоватый, бездельник, такой пафосный мальчик. Ну, хороший комик, симпатичный, хоть и маленького роста. Он с виду самый настоящий мужчина, как по мне. Из него прям харизматичность, вот мужество прям плещет. Строгий. Кудрявые волосы почти как у меня, когда отрастут. Сколько, я не знаю, ему под 40, наверное, под 50 сейчас уже. Красивый, очень харизматичный. Во всех амплуа он очень мне нравится. Мужественный. Кстати, его прах находится в Киевско-Печерской лавре. Внешне, ну, наверное, симпатичный был, наверное, не могу сказать. Ну, у него очень приятный голос, заботливый, иногда такой вспыльчивый, нежный, романтичный. Артистичный, веселый. Ну, строгий, ответственный пока что там. Ну, тоже, ну, это певец. Это певец даже не сегодняшних дней, а тех времен и по сегодняшний день. Опишите невесту Карину. Властная женщина. Хорошая певица. Симпатичная. Ну, красивая, сексуальная такая, милая очень, доброжелательная. Актриса в молодости была очень красивая, сейчас старая уже. Ну, она очень необыкновенная, мне нравится. Более мне импонирует, наверное. Необычная. Вот она девушка симпатичная, такая нежная, ласковая, такая, знаете, как безобидный ребенок, вот реально такой. Хорошенькая такая девушка. Энергичная девушка, очень добрая и очень милая. Я ее очень сильно люблю. Красивая, сексуальная, умная. Ответственная, семейная.
у нее очень хорошо развит материнский инстинкт, уже пора им детей. Талантливая, веселая. Нет, ну она в образе, она веселая. Она, ну, заводит, ну, людей, там, толпы людей, там. Ну, молодец. Покажите, как жених и невеста будут танцевать сегодня на свадьбе. Жениху и невесте чего-нибудь креативного. Счастья и здоровья. Желаю вам счастья и здоровья. Желаю вам счастья и здоровья. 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 Ура! Счастья и здоровья. Желаем счастья и здоровья. Вот именно, счастья, здоровья, любви. Счастья, здоровья, любви. А я в свою очередь тоже хочу пожелать вам того, чего еще никто сегодня не желал. Ребята, желаю вам счастья и здоровья. Пусть они живут долго, счастливо, в мире, в радости. Пусть ценят каждую минуту, которую они, ну, проводят вместе. Пусть наслаждаются этим. Я, наверное, пожелаю вам любви, поскольку это неотъемлемая часть супружеской жизни. И любовь – это то чувство, это та эмоция, с которой, пройдя некоторое время, вы должны узнавать все время что-то новое о своей второй половинке, чтобы вам никогда не было скучно. Я желаю взаимопонимания и настоящих чувств до конца жизни, чтобы вы шли по жизни в одну ногу. Мы вас любим сильно. Тем бы хотелось пожелать взаимопонимания, потому что это очень сейчас в наше время редкость. Пусть они любят друг друга и всегда поддерживают. Это самое главное. Кариночка и Костя, дорогие, очень желаю вам большой любви. Самое главное – терпение, уважение. Семья – это большой труд. Я желаю вам, чтобы у вас в жизни все получилось, как вы хотите. Очень вас люблю. Так, Кариночка, Костя, мы поздравляем вас с таким замечательным днем. Мы хотим, чтобы ваши глазки сияли, как и сегодня, чтобы быстрее в вашем доме зазвучал детский смех и чтобы ваши сердечки стучали в унисон. Мы вас любим. Я хочу им пожелать, прежде всего, чтобы у них в жизни складывалось все так, как вот течет речка, и она течет все время. Но иногда пороги на речке есть, так вот, чтобы эти пороги они могли преодолевать вместе, общими усилиями. Спасибо. Поэтому всего им наилучшего. Дорогие Карина и Костя, сегодня самый главный день в вашей жизни. Мы вас поздравляем, желаем вам долгой и счастливой семейной жизни, взаимопонимание, и чтобы с каждым днем ваша любовь становилась все сильнее и сильнее. Большого счастья вам и любви.